Согласен на доплату 8916 Так, подождите, рублей. здесь На вот нем ваша надо тоже заявка. написать, что согласен к доплате, чтобы доплатили. Так, что за цирк-то устроили? Нам Пошлите. надо подписать. Мы вот не эти будем документы. подписывать. Что вы хотите, чтобы мы сделали? Подписали, что согласны на доплату. То есть у вас на данный момент доплата. Мы кто? Я заместитель министра. Составлены нашей организацией. У нас превышение идет на 8916 рублей. Чем мы рискуем? Принять Кого? пока на данный момент не можем, потому что вы отказываетесь подписать. Так вы не подписываете. Не Я почему подписываем, не должен будем терять 9 подписывать. тысяч рублей? Я понял. Давайте нам тогда документ, то, что вы отказываетесь. Мы не дадим. Почему вы не будете Мы писать? уже в заявлении страховую написали, что мы согласны на доплату.